Всем привет из Алании. Сегодня 12 января. Погода что-то подиспортилась. Думали, сегодня опять будет купаться, загорать народ, веселиться вовсю. Но с утра было голубое небо, солнце. И сейчас к 2 часам все это заволокло. Ветерок. Посмотрим, может быть, и есть смельчаки. Мы пойдем сейчас на Клеопатру. Прогуляемся тоже, как обычно, посмотрим. Пойдемте с нами. Все, холодно. Градусов 18. И волны. О-хо-хо. Не могу я насмотреться. Наверное, мне надо жить у моря. Потому что я каждый раз получаю наслаждение, когда прихожу к морю. При том, что Средиземное море, оно само по себе очень красивое. Черное, это черное, оно совершенно такое сейчас, когда без солнца, темного цвета. А Средиземное море, оно намного, конечно, красочнее, светлее, что ли. Смотри, какая красота, ей невозможно наглядеться. Я не могу наглядеться красотой моря. Я буду ходить в течение дня. Я всех тут замучила. По 100 раз в день мне надо приходить к морю. Да? Пойдем на Клеопатру. Пойдем на Клеопатру. Ой-ой-ой-ой-ой. Обожаю. Смотрите, куда. Поэтому все сидят подальше. Я какую-то внутреннюю радость всегда испытываю. Не знаю, какое-то такое удовольствие. Далеко. Ой-ой-ой, смотри, как далеко. Да. Сейчас 2 часа дня. Самая моя, самая любимая. Клеопатра. Пляж. И опять тысячи людей, сотни, куда-то пропадают. Никого нету, сразу исчезает. Солнце уходит, и люди просто исчезают сразу. Да, никого, никто не гуляет. Их же, ну, реально очень много отдыхающих.
И солнце решает все. Будет люди гулять, будут люди гулять, нет. Никто не хочет идти гулять без солнца, что ли? Да? Куда все делись-то? Ау! Все вчерашние плавающие, загорающие не идут гулять сегодня. Говорю, в Анталии мы тоже жили прошлой зимой. Там очень красиво, шикарное море, но оно какое-то не такое, как в Алании. Оно другое. Мы были, конечно, не на одном пляже, а несколько пляжей видели. Но вот это мне самое-самое любимое. Ветер достаточно сильный. Не жарко. Лежаки сразу все собраны. Наверное, волны опять ночью были сильно большие. Видишь, все убрано. Самое главное на пляже. Идем сюда. Здесь постоим еще. Ой. И вот они, парапланы, обычно в такую погоду. И самим-то опасно летать, не то что кого-то сажать. Видимо, это сами они занимаются, но ветер сильный. Красотка. Пойдем. Идем дальше. Здравствуйте. Шаурма есть у вас? Сколько стоит? У вас и гости здесь есть, да? Все любят котов, их здесь тискают. Но не всегда. Я как-то видела, что местные жители, особенно девушки, прям настолько их боятся. Вот котенок даже маленький подходил, они отпрыгивали, как от огромной собаки. Со страхом, прям с таким, с диким. Я не понимаю, что, может быть, какая-то травма детская. Мы спортсмены, мы не аборигены. О. Ладно, все правильно. Вот. Поэтому боятся. Бывает и такое. Ну, ветер, посмотрите. Ветер есть. Такой. Фонтаны выключили в связи с погодой. Не работают. Золотишко ищет.
Да. Можно что-нибудь найти. Не просто так, здесь их очень много. В шторм. Угу. А баскетболу, смотрите, сколько играет. Ну, в принципе, главное, чтобы дождя не было. С утра было солнце, да. Потом оно резко ушло. И заволокло резко. А здесь работает фонтан. Но их не выключают как-то несколько раз в день. Периодически. Птички поют. Красиво. Даже когда нет солнца, все равно очень и очень здесь красиво. Пойдем обратно туда? Туда. Туда? Кошек снимаются, фоткают. Ох, там волна какая хорошая, большая, огромная волна. Еще вчера на всех лежаках практически здесь загорали люди. Как меняется погода. Быстро. Ага. Испугался. Ты боишься, да? Кусты постригают. Сейчас много деревьев постригают, приводят в порядок. К весне все вырастет, новые кусты, все тоже приводят в порядок. Наводит красоту. Разве это не классно? Разве это не кайф? Сегодня прям большая стрижка для деревьев. Такой пилой, краном. Там, смотри, прям тоже глобальный ремонт. Что-то все там перекрутили, разобрали. До 19 числа должно быть сделано. Здесь, смотрите, машины пригнали, тоже стригут. Активно наводит красоту. Ну, мы с вами прогулялись, посмотрели к морю. Это видео я заканчиваю. Пойдем домой. Хорошего дня, настроения. До встречи.